Поедем покатаемся по озеру. Вот у нас будет главный испытатель. А поедем не на этом. Сейчас жалко их ронять. Испытаем вот эту Хонду. Такая вот красота есть. Расскажи, почему так медленно ездил по льду? Какой медленно? Я очень быстро. Я летал по льду. Буквально летал. Меня там разворачивало на 460 градусов по льду. Никто бы так не устоял. Я как космонавт фактически.